20 тысяч э, пассажиров. То есть это больше, чем население Винницы, потому что благодаря свое время, когда создавалась транспортная развязка в городе, начиная с 1913 года и продолжая до сегодняшнего дня, маршруты Трава и трои, что были сделаны в таких районах, где, в общем-то, довольно населенные, промышленные и, скажем, как для перевозки, как для нас очень удачные транспортные развязки. Хочу сказать, что мы в этом году, даже не в этом, в 2012 году, начали очень серьезную работу по капитально восстановительному ремонту троллейбуса. К сожалению, у нас мало времени, мы не сможем посмотреть, но те объемы, которые выполняют в они практически выходят на линии новые троллейбусы. То есть э, меняется все в троллейбусе, начиная от э, кузова и заканчивая салоном установки трактированной системы. Это очень важно, мы тратим большие деньги на операционную систему, она стоит, если взять процент обозначения, где-то ну, процентов, наверное, 5 стоимости всего ремонта троллейбуса, но благодаря информации, которую получают пассажиры, мы уже сюда сегодня что есть, скажем, и она прямо влияет на улучшение привлечения пассажиров, это Вот сейчас я вам хочу предоставить маленькую презентацию по тем вопросам которые мы проработали и прорабатываем для экономии и для получения каких-то дополнительных средств для кажется, существования